Я очень рада снова здесь быть, потому что для меня каждая встреча и с Галиной Александровной, и с вами большая радость. И я это говорю совершенно искренне. И почему выключилась? Раз-два. Ну, просто сейчас, когда я начну читать, без микрофона будет сложнее. Итак, сегодня я хочу познакомить вас, вернее, я уже однажды читала эту трилогию здесь, но тогда было год назад начало пандемии, и мне пришлось общаться с камерой, людей не было. И сегодня я очень рада, что я могу вам это показать. Это трилогия, литературно-музыкальная трилогия, которую я назвала «Притяжение любимых». Ну, соответственно, трилогия, она состоит из 3 частей, а где сказка и где быль, решать вам, дорогие зрители. Итак, история первая. «Следы на песке» или «Повесть лунного ветра». Ну, включается. Нет повести прекраснее, поверьте, чем та, что мне поведал лунный ветер. Я слушала его и представляла, как в час полночной девушка стояла на влажном берегу ночного моря, где радость и беда в извечном споре, стараясь неизменно доказать, кто правит бал. Ну что мне тут сказать? Плескались волны ласковым прибоем, под звездным небом было хорошо им после бездонного и штормового плена вот так понежиться, укрывшись легкой пеной. Молила девушка: ты смилуйся, о море, ты знаешь все. Найди в своем просторе мою любовь и на своей волне примчи сюда. О, помоги ты мне. Ушел мой милый много дней назад, и не успела я ему сказать, что быть согласна я его женою. Кольцо, что, уходя, мне передал, я приняла, оно всегда со мною. Но где его сейчас расправлен парус? В каких краях? В догадках я теряюсь. И стан ее в неизмеримом горе, как изваяние, застыл над морем. Она к нему протягивала руки, молила: не могу я быть в разлуке с моим любимым, где же набраться сил мне? Быть может, он попал в беду какую. Но как помочь и как его найду я? Но море только тяжело вздыхало, перебирая волнами устало, и в черной темноте тревожной ночи колечко ярким маячком сверкало. Стояла девушка в простом рыбацком платье, и ветер ей дарил свои объятия, и капельки соленого прибоя ей украшали волосы собою, переливаясь в кудрях юной девы, будто в короне лунной королевы. Утратив силы, девушка молилась. Вдруг на колени тихо опустилась, промолвив: ветер, ты своей прохладой блаженство даришь телу и усладу. Ты до луны и звезд подняться можешь, так, может быть, сейчас ты мне поможешь и скажешь, где мой друг, в какой дали? И есть ли где-то рядом корабли, что путь ему укажут к дому скорый? А может, он один, в открытом море, и парус его сник, так, может быть, поможешь ты его приободрить? Блаженство даришь телу и усладу, так будь же для души моей наградой. Но ветер теребил ей тихо косы, не отвечая на ее вопросы, и лишь колечко на руке дрожащей сияло ярким маячком манящим. Ночную темноту разбередил рассвет, едва заметный горизонта пряди. И девушка, покорно в небо глядя, увидела там россыпь ярких звезд, которые в безмолвной вышине, как свита при божественной луне, в торжественном молчании наблюдали за всем вокруг, где все морские дали раскинулись без края и начала. «О Боже, звезды!» — девушка вскричала. «Вот если б мне сестрою вашей стать, сама смогла б я друга отыскать. Увы, не суждено сейчас, и близится рассветный час, и вы уйдете отдыхать до ночи, мне тяжесть ожидания пророча, но не смогу я этого стерпеть.
без милого мне лучше умереть. Ступила к кромке пенистой воды, оставив на песке свои следы. И в то же время лунная дорожка к ней протянулась, сдвинувшись немножко от места, где волна ее качала, к ногам несчастной девушки упала, на небеса ей освещая путь. Не побоявшись на нее шагнуть, ступила та, еще не понимая, что жизнь свою навеки потеряет, что это есть ее последний час. Лишь образ милого был перед ней сейчас. Кончалась ночь. В безбрежном синем море на бесконечном водяном просторе качалась лодка. Парусы лохмотья поникли на обломке старой реи, устало обхватив ее за шею. Измученная сильными штормами, изломанная резкими ветрами, качалась лодка щепкою безвольной. Ей было плохо, было очень больно. На дне ее в беспамятстве и страхе лежал рыбак в разорванной рубахе. В неравной схватке с яростной стихией совсем иссякли молодые силы. Морская соль терзала его раны, от боли он стонал, и взор туманный скользил по небу тихо, безучастно. И смерть он принял бы сейчас за счастье. Царил рассвет на небосводном троне, и меркли звезды. Здесь, на небосклоне, на время уступая ему путь. И лишь одна, надеясь как-нибудь продлить свое прощальное свечение, дарила яркий свет, как исцеление блуждающему путнику в ночи, как маячок спасительной свечи. Но юноша не видел ничего. Он ждал, когда наступит час его. В его больном, бессмысленном сознании цепочкой яркой шли воспоминания. Отец и мать, над лодкой парус, море, и девушка с любовью в ясном взоре, и то кольцо, что он при расставании ей подарил, не слыша обещания его дождаться. Ну так что ж теперь, в его любовь навек закрыта дверь. А маленькая звездочка над ним без устали, свечением своим, его будила от небытия и заклинала: милый, это я. Открой глаза и посмотри на небо. Я здесь, с тобой. Отныне, где б ты ни был, я буду освещать тебе дорогу, чтоб ты не оступился. Ради Бога, очнись, мой друг. Я так тебя ждала. Свою любовь тебе я посылаю. Иди спокойно. Я тебе желаю счастливый путь и долгих-долгих лет. Твое кольцо на лучике моем тебе пусть будет верным маяком. И вдруг, о чудо, юноша очнулся. Со стоном на бок чуть перевернулся, приподнимаясь, и увидел там вдали знакомый берег. Знать ночной прибой судьбой рыбацкую примчал его домой. Усилием последнего приподнялся, и в ту же минуту в море оказался, что приняло его как мать дитя, водой прохладной омывая раны, неудивленное видением странным, привыкшее к подобным чудесам. А юноша, что было силы, сам пытался справиться с упругой волной. О счастье, он плывет домой. На берегу народ, и стар, и млад, показывают на море, кричат, волнуются за друга рыбаки, и прямо в воду, на перегонки. Кто вплавь, кто в лодке, на секунду счет, иначе его море заберет. Проходят дни и заживают раны, а юноша в печали, будто пьяный, бредет по берегу в надежде угадать любимый образ. Где его искать? Он бесконечно думает о ней, о той единственной любви своей, к которой он стремился из пучины, надеясь тонкий стан девичьей дивной груди своей прижать и поцелуем прильнуть к устам ее, забыв про все печали. Но вряд ли это сбудется. Сказали, что девушка его, скорее всего, решила, что не жить ей без него. Прождав 3 дня и не найдя ответа, уж не вернулась и пропала где-то. И вот однажды, стоя у воды,
морском песке следы. Как странно, думал он, такая темень, не смыла след вода, не стерла время. Как смог я разглядеть на берегу то, что и днем-то не всегда могу? Он наклонился посмотреть поближе и вдруг воскликнул: «Боже, что я вижу? Знакомый след от ножки дорогой!» Припал к песку губами. «Что с тобой, моя родная? Где же ты? Ответь!» Хотел я в страшной схватке умереть, готов в пучине был отдаться без оглядки, но вспомнил образ твой. Вкус поцелуя сладкий, и грех не принял я на свою душу. И сжалился Господь, послал мне путь на сушу, но как смогу я жить, не видя твоих глаз? О небо, может, ты ответишь мне сейчас? Он голову поднял, молчали звезды. Они на черном небе, будто гроздья хрустального ночного винограда, мерцали в свете лунного каскада, храня в своем торжественном молчании все тайные слова и предсказания. Тут вспомнил юноша, как говорили люди, мол, если звездопад на небе будет, коль загадать желание без сомнения, исполнится оно без промедления. И только он подумал, оживились на небе звезды, к морю покатились и замерцали ярче, чем обычно. И все это так было непривычно. И вдруг одна, что ярче всех светила, свой лучик ему в руки опустила. А юноша заветное желание ведь загадал. «Прими мое признание», — шептал он, глядя прямо на нее. «Хочу увидеть ту, чей лик передо мной живет всегда. Всегда она со мной. Где бы ни была сейчас, приму тебя любой, прошу, приди ко мне и душу успокой». Разжал он пальцы. Боже, что за чудо! Лежит кольцо в ладони. Но откуда ему тут взяться? Что за волшебство? И как вдруг очутилось у него? Безмолвно взял кольцо, к губам прижал. «О, как же долго я тебя искал!» — воскликнул юноша, святая дева. И вдруг он видит, будто королева, дорожкой лунной из ночных высот к нему его любимая идет. Сошла на берег прямо у воды, где сохранил песок ее следы. Наверное, по закону жанра их можно было разлучить, по бездорожью пустить, в извечных поисках любви. Но не могу. Читатели мои, хочу, чтобы мой рассказ был светлой строкой завершен. Погода есть,